Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Girivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Jai Shri Jagannath
Jagannat, Shri Baladev, Shrimati Subhadra Devi ki Jai, Shri Shri Radha Govinda ki Jai, Shri Shri Nitai Sachi Sutta Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda ki Jai, Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhana ki Jai, Jai Sitaram Lakshman Hanuman Bharata Shatrudhna ki Jai, Shri Shri Radha Parishishvara ki Jai, Shri Shri Lakshmi Narasimha Prahlad Maharaj Shri Sudarshana Chakra ki Jai, Gauranginitai Goshai ki Jai, Jagannath Swami Patita Pavana ki Jai, Shri Shri Gaurnitai ki Jai, Tulasi Maharani Bhakti Devi ki Jai, Jai Sitaram Lakshman Hanuman Bharat Shatrudhna ki Jai, Shri Guru Parampara ki Jai, Srila Prabhupada Patita Pavana ki Jai, Tout Glaude aux assemblées. Hare Krishna. C'était la porte. Om Ajnanati Mirandasya Jananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Bhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Pada Kamalam Shri Gurum Vaishnavamsha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitamscha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishapanu Sutte Devi Pranamami Hari Priye Vancha kalpataru bhishcha kripa sindhubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shinyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Nama Eva Kevalam Karunasteva Nasteva Gatiranyataha Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna, chers dévots. Nous continuons nos études de Srimad Bhagavatam. Харе Кришна, дорогие преданные, мы продолжаем изучать Шримад Бхагаватам. Donc, quatrième chant, 7e chapitre, à partir de verset 41. Четвертая песня, 7 глава, начиная со стиха 41. Agnir uvacha yateja saham susamita teja havyam vahe svadvara ajasiktam tam yajñam panchavitham chanam chaphi svishtam yajurbhi pranatosmyajnam. Traduction. Ainsi parla le débat du feu. Ô Seigneur, avec respect je t'offre mon hommage, car c'est par ta grâce que je suis aussi étincelant que le feu ardent et que j'accepte les offrandes mêlées de beurre présentées en sacrifice. Les 5 sortes d'offrandes conformes au Yajurveda représentent tes différentes énergies, et tu es adoré par l'intermédiaire de 5 sortes d'hymnes védiques. Le sacrifice, c'est toi, Dieu, la personne suprême. Teneur est porté par sa divine grâce, Abhay Charan Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. La Bhagavad Gita enseigne clairement que les yajnas doivent être accomplis pour Vishnu. Celui-ci, entre autres noms célèbres et purement spirituels, porte celui du yajna.
Il est dit de manière explicite que tout doit être accompli pour la satisfaction de Yajna ou Vishnu, faute de quoi toute autre action ne contribue qu'à enchaîner l'être. Tous les hommes doivent accomplir des yajnas conformément aux hymnes védiques. Comme l'enseignent les Upanishads, l'accomplissement d'un sacrifice exige que soient réunies certaines conditions nécessaires comme le feu, l'autel, les augures favorables d'une pleine lune, la période de 4 mois dite Chaturmasya, l'animal destiné au sacrifice et le breuvage appelé Soma, ainsi que les hymnes spécifiques mentionnés dans les Védas et composés de 4 lettres. L'un de ces hymnes récités comme suit. Ashraya Vayeti Chatur Aksharam Astu Shraushad Iti Chatur Aksharam Yajeti Dvabhyam Yajamaha. Ces mantras chantés selon les écrits Shruti et Smriti n'ont d'autre but que de satisfaire Shri Vishnu. Bref, l'accomplissement des yajnas et l'observance des règles et des principes régissant les 4 divisions de la société et de la vie spirituelle sont préconisés pour le salut des êtres conditionnés qui sont attachés au plaisir matériel. Le Vishnu Purana, par exemple, enseigne que l'être peut graduellement s'élever jusqu'à la libération en offrant les sacrifices consacrés à Vishnu. En conséquence, l'existence n'a d'autre but que de satisfaire Shri Vishnu. C'est cela qu'on entend par yajna. Or, celui qui a conscience que Krishna a voué son existence à sa satisfaction, lui qui est l'origine même de toutes les formes de Vishnu, parce qu'il l'adore quotidiennement et lui offre du prasada, il est celui qui s'acquitte le mieux du yajna. Le Srimad Bhagavatam affirme qu'en cet âge de Kali, le seul yajna qui puisse être accompli avec succès est le yajnai sankirtana prayaya, le sacrifice sublime qui consiste simplement à chanter Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ce yajna est offert à la forme de Shri Chaitanya, tout comme les autres yajnas sont offerts à la forme de Shri Vishnu. Voilà donc les prescriptions du Srimad Bhagavatam qui sont mentionnées dans le 11e chant. En outre, ce yajna atteste que Shri Chaitanya Mahaprabhu est Vishnu lui-même. Tout comme Shri Vishnu a apparu voilà très longtemps dans le Daksha Yajna, Shri Chaitanya est apparu en cet âge pour accepter le Sankirtana Yajna que nous lui offrons. Перевод. Бог огня сказал: «О мой Господь, я в глубоком почтении склоняюсь перед Тобой, ибо благодаря Тебе от моего тела исходит ослепительное сияние, подобное сиянию яркого огня. И по Твоей милости я принимаю приносимые в жертву дары, смешанные с маслом». 5 видов подношения, о которых говорится в Яджур-веде, Твои различные энергии. Ведические гимны 5 видов предназначены для поклонения Тебе, а акт жертвоприношения – это Ты сам, Верховная Личность Бога. Комментарий его Божественной милости Абхай-чарана Бхактивиданта Свами Шри Прабхупады. В Бхагавад-гите ясно сказано, что все яги должны проводиться для Господа Вишну. Господь Вишну имеет 1000 широко известных трансцендентных имен, и одно из них – Ягья. В Ведах недвусмысленно утверждается, что любое наше действие должно иметь целью удовлетворения Яги, Вишну. Действия, совершаемые с другой целью, являются причиной рабства человека. В ведических гимнах сказано, что каждый должен совершать яги. Согласно Упанишадам, совершать жертвоприношение нужно в день полнолуния в определенный сезон, длящийся 4 месяца, который называется Чатурмасией. И для него необходимы огонь, алтарь, жертвенное животное и напиток сома. Другим обязательным элементом жертвоприношения являются специальные 4-сложные мантры, приведенные в Ведах. Один из гимнов описывает эти мантры следующим образом. Ашраваети чатуракшарам асту шраушад ити чатуракшарам яджети двабьям яджамага. Предназначение этих мантр, которые произносятся в соответствии с указаниями Писаний, Шрути и Смрити, доставить удовольствие Господу Вишну. Яги и правила, регламентирующие жизнь 4 сословий общества и 4 духовных укладов, дают возможность материально обусловленным людям, привязанным к наслаждениям, освободиться от материального рабства. В Вишну-Пуране говорится, что человек, приносящий жертвы Вишну, постепенно освобождается от рабства в материальном мире. Таким образом, единственной целью жизни должно быть удовлетворение Господа Вишну. Это и есть яги. И лучшим из всех совершающих яги является тот,
кто, осознав Кришну, посвящает свою жизнь удовлетворению Кришны, источнику всех форм Вишну, кто каждый день поклоняется ему и предлагает ему прасад. В Шримад Бхагаватам ясно сказано, что в этот век, век Кали, единственным жертвоприношением яги, которое может увенчаться успехом, является ягьяих санкиртана праяих, лучшая форма жертвоприношения. Это повторение мантры Харе Кришна, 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 Харе Рама, Рама, Харе. Все остальные яги совершаются перед божеством Вишну, а эта ягья должна проводиться перед изображением Господа Чайтаньи. Это предписание дается в 11-й песне Шримад Бхагаватам. Более того, Санкиртана Ягья подтверждает, что Господь Чайтанья Махапрабху является никем иным, как Вишну. Как много-много лет назад Господь Вишну явился во время Ягьи Дакши, так и Господь Чайтанья явился в этом веке, чтобы принять от нас Санкиртана Ягьи. Le demi-dieu de feu Agnidev rend ses hommages à Seigneur Vishnu. Господь, полубог огня, Агнидев, предлагает свои поклоны Господу Вишну. Donc, si vous avez remarqué, quand on analyse les paroles des demi-dieux, comme s'ils citent les versets de Bhagavad Gita. Если мы проанализируем слова полубогов, когда они предлагают свои молитвы Господу, они будто бы цитируют стихи из Бхагавад-гиты. Ou bien, comme s'ils commentent les versets de Bhagavad Gita. Или как если бы они комментировали стихи из Бхагавад-гиты. Ici, Agnidev dit que la radiance extraordinaire qui émane de moi, ça vient de toi. Здесь Агнидев произносит необычайное сияние, которое исходит от моего тела, исходит на самом деле от тебя. Comme dans la Bhagavad Gita, Krishna dit que je suis la force d'un fort, je suis la richesse d'un riche, etc., etc. Как в Бхагавад-гите, когда Кришна говорит «я сила сильных», «я богатство богатых» и так далее. En réalité, on ne peut pas ajouter quelque chose à Bhagavad Gita. На самом деле мы не можем добавить что бы то ни было к Бхагавад-гите. C'est pour ça qu'on dit que la Bhagavad Gita, c'est la quintessence de la philosophie védique. Imенно поэтому мы говорим, что Бхагавад-гита является quintessence ведического знания. Mais la quintessence ne veut pas dire que c'est l'objet en entier. Но quintessence не значит, что это полный объект. Par exemple, la quintessence d'une orange, c'est le jus d'orange. Например, квинтэссенция апельсина является его сок. Mais le jus d'orange, c'est pas une orange. Но апельсиновый сок еще не является апельсином. Mais ce qui est intéressant, si vous connaissez la quintessence de orange, но что интересно, если вы знаете, что является квинтэссенцией апельсина, vous pouvez le trouver dans chaque orange. Вы сможете найти ее в каждом апельсине. Comme ça, par exemple, vous pouvez dire que oui, mais Krishna ne parle pas beaucoup de rasa dans la Bhagavad Gita. Мы можем сказать, но Кришна не говорит так уж много о расах в Бхагавад-гите. Quelle est la quintessence d'une race? Что является квинтэссенцией расы? C'est l'abandon complet à Shri Krishna. Это полное предание Шри Кришне. Sans condition. Без условий. Et Krishna dit ça dans la Bhagavad Gita. И это Кришна говорит в Бхагавад-гите. Mais encore, une quintessence, c'est pas une quintessence de race, c'est pas encore une race. Но квинтэссенцией расы еще не является расой. Donc, mais vous pouvez trouver cette quintessence de race dans toutes les races. Но вы можете найти эту квинтэссенцию расы во всех расах. Donc, quand on étudie Shrimad Bhagavatam, nous voyons que en fait, Shrimad Bhagavatam illustre la Bhagavad Gita.
Когда мы изучаем Шримад Бхагаватам, мы видим, что Шримад Бхагаватам иллюстрирует Бхагавад-гиту. Par exemple, le même verset que Krishna dit que je suis la force dans un fort, Например, тот же стих, где Кришна говорит «Я сила сильных», c'est une théorie. это теория. Tandis qu'ici, c'est la pratique. Agnidev dit que le feu que j'ai en moi, ça vient de toi. В то время как здесь, в Шримад Бхагаватам, мы видим это на практике. Например, в данном случае Агнидев говорит, сияние, которое исходит от меня, огонь, который есть во мне, это ты. Directement, il illustre le verset de Bhagavad Gita. Это прямая иллюстрация стиха из Бхагавад-гиты. Il dit que, en fait, c'est grâce à ta miséricorde que je peux prendre les offrandes que les gens m'offrent. Он также говорит, благодаря твоей милости я могу принимать те подношения, которые люди мне предлагают. Les gens souvent pensent qu'en fait, ils peuvent avoir quelque chose sans miséricorde de Krishna. Иногда люди думают, что они могут получить что-то без милости Кришны. Surtout qui connaissent un peu les règles de karma. Особенно если они немного знают правила кармы. Ils disent, selon karma, j'ai mérité ça. Они говорят, в соответствии с кармой я заслужил вот это. Il y a la miséricorde de Krishna ou il n'y a pas, je vais le recevoir. Есть у меня милость Кришны или нет, я так или иначе получу это. Mais sans la miséricorde de Krishna, nous ne pouvons pas comprendre que nous l'avons reçu. Но без милости Кришны мы не сможем понять, что мы ее получили. On reçoit en fait chaque fois des choses qui viennent de notre karma. Каждый раз мы получаем что-то, что заслуживаем по карме. Par exemple, je tombe malade. Например, я заболеваю. Okay. Et je pense, mais pourquoi? J'ai rien fait. Я думаю, но почему? Я ничего такого не сделал. Parce que même si je connais le principe de karma, quand il n'y a pas la miséricorde de Krishna, je pense que j'ai rien fait et ça m'arrive. Даже когда я знаю законы кармы, если нет милости Кришны, мне кажется, что я ничего не сделал, но тем не менее это со мной случается. Et pourtant, je connais les règles de karma. И при этом я знаю хорошо правила кармы. Mais un dévot qui sait que tout est la miséricorde de Krishna, но преданный, который хорошо знает, что все является милостью Кришны, quoi qu'il arrive, что бы с ним ни произошло, il sait que c'est la miséricorde de Krishna. Он знает, что это милость Кришны. Et il sait que sans miséricorde de Krishna, il ne peut pas, il ne peut rien avoir. И что без милости Кришны у него ничего не будет. Agnidev dit qu'en fait, quand on m'offre des différentes substances dans le feu de sacrifice, И Агнидев Прабху говорит, что когда ему предлагают различные субстанции в огне жертвоприношения, ils ne sont que tes diverses énergies. Все это всего лишь твои различные энергии. Et on peut poser la question, mais si c'est tes énergies, pourquoi je te offre tes propres énergies? И мы можем спросить, если все это является энергиями Кришны, почему мы ему же предлагаем его собственные энергии? Imaginez que j'arrive chez Olivier avec son pull et je dis tiens, je te l'offre. Представьте, я приду к Оливье с его свитером и предложу ему его же свитер. En réalité, chaque jour, on fait la même chose. На самом деле, мы это делаем каждый день. On offre sur l'autel les bananes, les fruits, les légumes qui appartiennent déjà à Krishna.
Мы предлагаем на алтаре фрукты и овощи, которые уже принадлежат Кришне. Pourquoi on les offre? Parce qu'on pense que c'est à nous. Почему мы их предлагаем? Потому что мы думаем, что они наши. Il faut qu'on change cette mentalité. Мы должны изменить это умонастроение. C'est à lui, donc c'est lui qui doit le goûter. Все это принадлежит ему, и поэтому он должен все это вкушать. Et s'il me rend quelque chose, c'est sa miséricorde. И если он мне возвращает что-то, это его милость. C'est pour ça que ça s'appelle prasad. И поэтому это называется прасад. Il ne faut pas penser que j'ai mérité ça. Не следует думать, что я заслужил это. Qu'est-ce que j'ai fait? Что я сделал? Les bananes sont à lui, les énergies qui ont créé cette banane, c'est à lui. Бананы принадлежат ему, энергии, благодаря которым эти бананы выросли, также принадлежат ему. Le feu de cuisson, c'est à lui aussi. Tout est à lui. Огонь, на котором мы готовим, принадлежит ему. Все ему принадлежит. Okay? Et si quelque chose je bénéficie, c'est par sa miséricorde. И если что-то получаю я, это исключительно по его милости. Si on comprend ça, ça veut dire on a reçu prasad et on a mangé prasad. Если мы понимаем это значит, что мы получили прасад и мы принимаем прасад. Si on n'a pas reçu prasad, ça veut dire on mange quelque chose de bon. Если мы не получили прасад, это значит, что мы едим что-то вкусное. Mais la miséricorde que Krishna a donnée n'est pas arrivée à nous. Но милость, которую дал Кришна, не дошла до нас. L'acte même de sacrifice est Seigneur suprême. Сам акт жертвоприношения – это верховная личность Бога. Ça, c'est la parole de Agnidev. Так говорит Агнидев. Qu'est-ce que ça veut dire? Что это означает? C'est qu'à part Seigneur suprême, personne ne peut recevoir un sacrifice. Это означает, что кроме Верховного Господа никто не может наслаждаться жертвоприношением. Parce que si je commence à recevoir les sacrifices, je serai voleur. Ça veut dire que je vais prendre quelque chose qui ne m'appartient pas. Потому что если я буду наслаждаться жертвоприношением, это означает, что я вор, я принимаю что-то, что мне не принадлежит. Не наслаждаться, а принимать. Принимать. Donc, seule personne qui peut vraiment recevoir les sacrifices, c'est Seigneur suprême. Единственный, кто может принимать жертвоприношение, это Верховный Господь. Dans les teneurs reportés, Srila Prabhupada explique que le meilleur sacrifice d'Ashgali, c'est Harinam Sankirtana Yagya. В своем комментарии Шрила Прабхупада объясняет, что лучшее жертвоприношение для века Кали – это Санкиртана Яги. Pareil, seul bénéficiaire de ce sacrifice, c'est Krishna. Точно так же единственный, кто получает это жертвоприношение, это Кришна. Parce que ce que nous offrons pendant Sankirtan Yagya, c'est ses noms. Потому что во время Санкиртана Яги мы предлагаем святое имя. À qui appartient le nom? Кому оно принадлежит? À Krishna. Кришне. C'est pour ça que c'est un Yagya aussi. Поэтому это также яги. Parce qu'on lui rend ce qui lui appartient. Потому что мы предлагаем Кришне то, что ему принадлежит. Donc, et on est content qu'il est content. И мы счастливы, что он счастлив. Donc le verset 42. 42. Je vais lire. Ainsi parlèrent les Devas.
Ô Seigneur bien-aimé, jadis, lors d'une dévastation, tu résorbas les différentes énergies de la manifestation matérielle. En ce temps-là, tous les habitants des planètes supérieures, des âmes libérées aussi prestigieuses que Sanaka, méditaient sur ta personne en recourant à la spéculation philosophique. En conséquence, toi qui reposes dans les eaux de la dévastation sur le serpent Shesha, tu te sers de couche, tu es l'être originel. Pardon. Toi qui reposes dans les eaux de la dévastation sur le serpent Shesha qui te sert de couche, tu es l'être originel. Or, aujourd'hui, tu apparais devant nous, tes serviteurs. Veuille nous accorder ta protection. Перевод. Полубоги сказали: «Дорогой Господь, некогда во время уничтожения Вселенной Ты вобрал в себя все энергии материального мироздания. В то время обитатели высших планет в лице таких освобожденных душ, как Санака, медитировали на Тебя, погрузившись в философские размышления. Следовательно, Ты изначальное живое существо, и Ты покоишься на водах потопа, возлежа на змее Шеша. Сейчас, сегодня, Ты предстал перед нами, Твоими слугами. Пожалуйста, огради нас от всех опасностей». De temps en temps, notre univers matériel est partiellement détruit. Время от времени наша материальная вселенная разрушается. Nous pouvons poser la question, mais pourquoi détruire? Мы можем задать вопрос, но почему она разрушается? En réalité, c'est comme quand on redémarre l'ordinateur. Это как подобно тому, как мы перезагружаем компьютер. Ou c'est une forme de mise à jour des programmes. Или это своего рода обновление программы. Dans ce cas-là, on peut poser la question, mais pourquoi pendant la destruction partielle de l'univers, pourquoi les planètes supérieures, comme Brahmaloka ou Indraloka, ne sont pas touchées? И мы можем задать вопрос, но почему во время разрушения материальной вселенной некоторые планеты, высшие планеты, как Брахма Лока или Индра Лока, не подвергаются разрушению? Parce que les utilisateurs des programmes là-bas, ils sont très attentifs. Потому что пользователи этой программы на этих высших планетах очень внимательны. Ils ne commettent pas les erreurs qui, je ne sais pas comment ça s'appelle dans l'informatique, mais ça ne crée pas des bugs. Это не создает багов, вот этих ошибок информатических. Tandis que les habitants de planètes moyennes et inférieures, ils font tellement de bugs qu'à un moment venu, les programmes commencent mal à fonctionner. В то время как обитатели низших и средних планет совершают так много ошибок, что в какой-то момент программа больше не может функционировать. Surtout un des programmes appelé karma. Особенно программа, которая называется карма. Karma aussi, c'est un programme. Карма — это тоже программа. Ça marche entre guillemets tout seul. Она функционирует сама по себе. Mais elle a besoin toujours d'un entretien et d'une mise à jour. Но ее необходимо поддерживать и обновлять. Et justement, la destruction partielle de l'univers, c'est une forme de mise à jour de cet univers. И частичное разрушение Вселенной — это вот такая форма обновления. Qu'est-ce qui se passe en fait? L'eau de l'univers qui se trouve dans le bas. Что происходит? Вода, которая находится внизу Вселенной. Plus précisément dans le nombril de Garbhodakasha Vishnu. А именно в пупке Гарбhodakasha и Вишну. Commence à remonter. Начинает подниматься. Et toutes les planètes commencent à être dissous comme le sucre dans l'eau.
И все планеты начинают растворяться, как сахар в воде. Et en fait, les êtres vivants qui habitent ces planètes, И живые существа, населяющие эти планеты, ils, ils trouvent le refuge dans le ventre de Garbhodakashaya Vishnu. находят прибежище в животе Гарбхадакаша и Вишну. Et par la suite, quand Brahma se réveille le matin, И далее, когда Господь Брахма просыпается утром, il commence de nouveau à créer des planètes, etc., et peupler l'univers. он начинает заново создавать планеты, населять их и так далее. Et Krishna fait de telle sorte que Brahma oublie beaucoup de choses. И Кришна устраивает все таким образом, что Брахма многое забывает. C'est pour ça que Krishna dit dans la Bhagavad Gita, je suis la mémoire et l'oubli. Поэтому Кришна говорит в Бхагавад-гите, я являюсь источником памяти и забвения. Okay. En fait, la mémoire et l'oubli, c'est aussi une forme de contrôle. На самом деле, память и забвение – это одна из форм контроля. Par exemple, si on a cette possibilité de faire oublier quelque chose à quelqu'un ou faire souvenir de quelque chose, c'est une forme de contrôle. Если у нас есть возможность заставить кого-то забыть о чем-то или вспомнить, это одна из форм контроля. Par exemple, si je veux que tu ne manges pas, Например, если я хочу, чтобы ты не ел, je vais faire de telle sorte pour que tu oublies aller acheter de la nourriture. я сделаю так, чтобы ты забыл сходить в магазин за едой. Et au moment quand tu vas manger, tu vas t'apercevoir qu'il n'y a rien dans le frigo. И в то время, когда придет момент принимать пищу, ты обнаружишь, что в холодильнике ничего нет. Ou si je veux brûler ta maison, Или если я хочу спалить твой дом, qu'est-ce que je fais? C'est pas forcément je dois venir allumer une bougie, une allumette ou autre. я не обязательно должен прийти и собственноручно зажечь спичку. Juste, je fais de telle sorte pour que tu oublies d'éteindre ton fer à repasser. Я просто сделаю так, чтобы ты забыл выключить утюг. Donc, en fait, ça c'est une des formes à travers lesquelles Krishna contrôle cet univers aussi. Таким образом, это одна из форм, через которые Кришна контролирует Вселенную. Donc, les demi-dieux, ils sont dans l'équipe de direction de cet univers. Полубоги составляют équipe dirigeant. Управляющих этой Вселенной. Donc, ils connaissent la cuisine, comment en fait cet univers est contrôlé. И они знают всю эту кухню, как контролируется Вселенная. C'est pour ça qu'en fait, ils savent tous que en fait, le contrôleur initial, c'est Krishna. И они все прекрасно знают, что верховный контролирующий – это Кришна. Et ils connaissent les limites de leurs interventions. И они знают пределы, до которых они могут вмешаться. Aucun demi-dieu ne peut pas dépasser les limites de ces interventions. И никто из полубогов не способен перейти вот эти пределы, до которых они могут вмешиваться. Même si des fois Krishna laisse certaines personnes prendre le contrôle de l'univers, Даже если иногда Кришна позволяет одному из них контролировать Вселенную, comme par exemple, je ne sais pas, Ravana, Hiranyakashipu, Bali Maharaj ou Somadev. как, например, вот эти личности. Par exemple, quand Somadev a pris le contrôle de l'univers,
Когда, например, Сомадев взял под контроль Вселенную, et il ne pouvait pas dépasser les limites de l'univers. он не был способен перейти границы Вселенной. Et en fait, son règne, ou sa règne, Son rêve. son règne existait vraiment d'une durée courte durée. И его царствование было краткосрочным. Donc, il ne peut pas faire plus que Krishna lui permet. Он не мог сделать больше, чем Кришна позволил ему. Dans ce verset, les demi-dieux ils disent que au moment quand tout est détruit, pas tout, mais il y a la destruction partielle de l'univers. В стихе полубоги говорят, что когда происходит частичное разрушение Вселенной, les grands sages sont plongés dans la méditation sur toi. великие мудрецы погружены в медитацию на тебя. Et ici, il y a le mot Adhyatma Padavi. И здесь есть вот это слово «адхьятма падави». On peut le traduire comme la spéculation philosophique. Мы можем перевести его как философская спекуляция. Spéculation, ça veut dire réflexion, oui. Спекуляция означает размышление. Ça veut dire que tu as différentes choses et tu essayes de trouver les liens entre ces deux choses-là. Это значит, что у тебя в голове множество вещей, понятий, и ты стараешься найти связь между ними. Et ici, il y a l'exemple de Sanaka Kumar. И здесь пример приводится Санака Кумар. Vous savez que tous les quatre Kumar, ils sont des représentants de Jnana Shakti. Вы знаете, что четверо Кумар являются представителями Гьяна Шакти. Et ils sont en relation de Shantarasa avec Krishna. И они в отношениях Шантарасы с Кришной. Et en fait, ce rasa est assez particulier. Эта раса достаточно специфичная. Pourquoi? Parce qu'en fait, on sait que si c'est rasa, donc on doit voir le service dévotionnel. Потому что мы знаем, если присутствует раса, должно быть преданное служение. Et nous, on a appris que le service dévotionnel, c'est laver le sol, cuisiner, faire un puja, je ne sais pas, etc. И мы выучили, что преданное служение означает мыть пол, готовить, делать пуджу и так далее. Et, mais par contre, pour les dévots de Shantarasa, l'activité la plus pas meilleure, spécifique pour un dévot de Shantarasa, c'est la méditation et les réflexions philosophiques. Но для преданных в Шантарасе самая как бы особенно отличающая их отношение с Кришной деятельность – это спекуляция, это размышления и méditation. Et ils font aussi la prédication. И они также занимаются проповедью. Mais leur prédication a toujours une forme explicative ou logique. Но их проповедь всегда имеет форму объяснения и объяснения. Par exemple, ils aiment bien parler de trois aspects de la vérité absolue. Объяснение и логики. Они любят говорить о трех аспектах абсолютной истины. Ils aiment bien expliquer le Brahman impersonnel ou Viratrupa. Объяснять имперсональный Браман или Виратруп. Expliquer comment les énergies fonctionnent dans ce monde, etc. Объяснять, как энергии действуют в этом мире.
par la suite, les demi-dieux, ils disent que en connaissant tout ça, nous avons une conclusion que tu es l'être initial. И следом полубоги говорят, что, зная все это, мы приходим к выводу, что ты изначальная личность. Et tu es allongé sur Sheshanaga dans l'eau de déluge. И ты возлежишь на Шешанаге в водах Вселенского потока. C'est intéressant, non? En fait, ils font une conclusion. Интересно, что они делают вывод. On dit, et maintenant, tu es devant nous, Они говорят, и вот ты перед нами, hein, devant tes serviteurs. перед твоими слугами. Ce qui est intéressant, souvent, nous faisons une confusion entre ce qui est Dasya Rasa Что интересно, мы часто путаем Даси-расу et ce qui est Anga de Bhakti. и Ангу Бхакти. Par exemple, il y a 9 angas de Bhakti, ça veut dire 9 parties de corps de Bhakti. Есть 9 Анг Бхакти, то есть 9 частей тела Бхакти. Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Vandanam, etc. Et dans lequel il y a aussi Dasya. И среди них есть Даси. Ce Dasya, ce n'est pas un Dasya de rasa, c'est un anga de Bhakti. И в данном случае Даси не является расой, это Анга Бхакти. Et elle n'est pas, comme anga de Bhakti, elle n'est pas manifestée par Staibhava, par un rati. И являясь Ангой Бхакти, она не проявляется через Стайбхаву, через рати. C'est un autre bhava qui ressemble à ce Staibhava. Это другая бхава, которая похожа на Стайбхаву. Il s'agit d'une notion, d'un bhava de bienveillance, bienveillance. Речь идет о понятии бхавы bienveillance, это что? Доброжелательность. Par exemple, même les gens qui sont qui sont dans une rasa. Например, личности, которые находятся в расе. Ils peuvent être, par exemple, dans Vatsalya Rasa. Например, Vatsalya Rasa. Mais le Dasya, qui est comme un anga, ils peuvent ressentir. То есть они находятся в Ватсале расе, но Дасью, как Ангу Бхакти, они также испытывают. Pareil, dans le 9 anga de Bhakti, on a aussi Sakya. Также среди 9 Ангу Бхакти есть Сакья. Pareil, elle n'est pas manifestée par une Staibhava. Точно так же она не проявляется через Стайбхаву. C'est aussi une forme de bienveillance, ou quelque chose comme ça. Это также одна из форм благожелания. Parce que sinon, on peut, par exemple, Nanda Maharaj, Maria Yashoda, Rohini et les autres, ils trouvent que Krishna, c'est un ami.
Например, Нанда Махарадж, Яшода или Рохини считают Кришну другом. Mais pas un ami avec qui on fait l'amitié. Но не тем другом, с которым мы дружим. Hein? Ok, c'est pas la même chose. Это On не то же utilise самое. le même mot, Dasya, mais c'est pas la même chose. Мы используем то же самое слово, дасия или саки, но это не то же самое явление. Par exemple, quand il s'agit d'un dasya, rasa, il y a un sthai bhava qui dit que Krishna est ton serviteur, ton maître, et toi, tu es son serviteur. Например, когда есть стаи-бхава, когда речь идет о стаи-бхаве, присутствует чувство, что Кришна является, например, господином, а ты его слугой. Ok. Là, et tu te sens comme un serviteur. И ты чувствуешь себя слугой. Mais par exemple, Nanda Maharaj, il se sent pas le serviteur de Krishna. Ну, например, Нанда Махарадж не чувствует себя слугой Кришны. Mais il sert Krishna. Но он ему служит. Okay. Mais c'est pas un rasa de service. Но это не является расой служения. En fait, il se sent serviteur, mais pas parce que Krishna est le maître. То есть он ему служит, он его слуга, но не потому, что Кришна является его господином. Mais parce que Krishna est son enfant. А потому что Кришна его ребенок. Mais ici, dans le verset, les demi-dieux disent que nous sommes tes serviteurs. Но здесь, в данном стихе, полубоги говорят, мы твои слуги. En effet, ici, le mot dasya a deux sens, en fait. И слово «дасья» обладает двумя значениями. Les deux que nous avons expliqués. Вот эти два значения, которые мы объяснили. Donc, nous avons, si vous vous souvenez, nous avons dit qu'il y a 4 types de dasya. Если вы помните, мы говорили о том, что существует 4 типа даси. Et ça, c'est Atikrita dasya. И здесь это Адхикрита даси. C'est ceux qui sont les serviteurs nommés. Слуги, которые назначены. Mais ce qui est intéressant aussi, il y a une phrase que des demi-dieux disent que, s'il te plaît, protège-nous de toutes sortes de dangers. Что интересно, здесь полубоги произносят еще такую фразу: «Пожалуйста, защити нас от всех опасностей». Là, cette humeur de trouver le refuge, c'est plus dans les dasas appelés ashrita. И вот это чувство поиска прибежища относится больше к другому типу даси, который называется Ashrita. Ceux qui trouvent le refuge. Donc, mais ne posez pas une question comme ça. Alors, les demi-dieux sont Ashrita ou Atikrita? Но не следует размышлять так. Полубоги все-таки Акрит, Atikrita, Krita. Atikrita или Ашрита. Donc, ils peuvent être Atikrita, mais avec une influence Ashrita. Они могут быть в Адхикрита даси, но с оттенком Ашриты. Donc, en général, ceux qui sont dans Dasya Rasa, ils se sentent toujours protégés par leur maître. В целом, те, кто пребывает в дасе-расе,
чувствуют себя защищенными своим господином. Il ne faut pas penser qu'en fait, la protection du Seigneur, c'est seulement que Seigneur protège mon corps, mon argent, ma famille. Не следует думать, что защита Господа проявляется только в том, что Он защищает мое тело, мою собственность и так далее. La protection du Seigneur concerne aussi notre activité. Защита Господа также касается нашей деятельности. Par exemple, un véritable serviteur du Seigneur, quand il fait quelque chose, il pense que Seigneur m'a dit, fais ça, et je le fais. Истинный слуга Господа, когда делает что-то, он думает, я делаю это, потому что Господь меня попросил. Okay. Donc, et Dieu ne peut pas demander quelque chose de mauvais, ou il ne peut pas se tromper. А Господь не может попросить меня что-то о чем-то плохом или неправильном. Donc, automatiquement, mon activité est protégée. И таким образом моя деятельность автоматически под защитой. Là, ici, en fait, ce que nous venons d'expliquer, en fait, ça concerne beaucoup les demi-dieux. И вот то, что мы объяснили, это главным образом касается полубогов. Ils savent que leur activité est protégée. Pourquoi? Parce qu'ils suivent l'instruction du Seigneur suprême. Они знают, что их деятельность защищена, потому что они следуют наставлениям Господа. Encore un verset. Si vous êtes pas fatigué, ça va? Non. Verset 43. Ainsi parlèrent les Gandharvas. Ô Seigneur, tous les Devas, y compris Shiva, Brahma, Indra et Marichi, ainsi que les grands sages, ne sont que des parcelles de ton corps, distinctes de lui. Pour toi qui es l'être suprême tout-puissant, la création entière ne représente qu'un jouet. En toi nous reconnaissons Dieu, la personne suprême, et toujours nous t'offrons avec respect notre hommage. Гандхарвы сказали: «Дорогой Господь, все полубоги, включая Господа Шиву, Господа Браму, Индру, Маричи и других великих мудрецов, это различные части Твоего тела. Ты — Верховный Всемогущий, и все творение подобно игрушке в Твоих руках. Мы всегда признаем Тебя Верховной Личностью Бога и в глубоком почтении склоняемся перед Тобой». Donc, maintenant, c'est les Gandharvas qui parlent. Теперь говорят Гандхарвы. Maintenant, nous avons une grande image des présents sur ce sacrifice. Теперь у нас такая полная картина, объемная всех присутствующих на жертвоприношении. Toute la crème de la société de cet univers est présente là-bas. Все сливки общества там присутствуют. Donc, ce qui est intéressant, les Gandharvas disent quelque chose que tous les demi-dieux, y compris Shiva, Seigneur Brahma, Indra et Marichi et les autres, ils sont les parties de ton corps. Интересно, что Гандхарвы говорят здесь, что все великие полубоги, включая Господа Шиву, Брахму, Индру и других, являются частями твоего тела. Ça, ils disent devant Shiva, devant Brahma et devant Indra. И они говорят это в присутствии всех этих личностей, Шивы, Брамы, Индры и так далее. Par exemple, si on dit à quelqu'un, on dit, bon, en fait, tu es président de la République parce que Mafia t'a mis au pouvoir. Et on dit ça devant Mafia et devant toi. Представьте, мы говорим, ну, ты возглавляешь республику, являешься президентом, только потому что мафия тебя поставила на это положение, и ты говоришь это в присутствии и этой личности, и мафии. Et tous les présents disent, ah, maintenant on sait comment tu es devenu un président. И все вокруг говорят, теперь мы поняли, как ты стал президентом. Donc,
Mais en fait, ni Shiva, ni Brahma, ni Indra, ni les autres n'étaient pas vexés. Но в данном случае ни Шива, ни Брахма, ни все остальные не были оскорблены. C'était plutôt un compliment, А скорее они приняли это как комплимент, une sorte de glorification, как прославление. parce que chacun s'est senti utile. Потому что каждый из них почувствовал себя нужным, Une partie de corps de Seigneur suprême. частью тела. Donc, qu'est-ce que ça veut dire être partie de corps de Seigneur suprême? Что же означает быть частью тела Верховного Господа? Ça veut dire accomplir la fonction de cette partie de corps. Это означает выполнять определенные функции этого тела. Donc, et c'est un honneur d'être une partie du corps de Krishna. И это честь быть частью тела Кришны. Mais en effet, dans le monde matériel, la notion d'être une partie du corps de Krishna est différente de la notion d'être une partie du corps de Krishna dans le monde spirituel. Но быть частью тела Кришны в материальном мире – это не то же самое, что быть частью тела Кришны в духовном мире. Car dans le monde matériel, on occupe cette position d'une façon temporaire. Потому что в материальном мире мы занимаем это положение временно. Par exemple, Agnidev, Somadev, ils sont les yeux du Seigneur suprême. Например, Агнидев, Сомадев являются глазами Верховного Господа. Parce que, en effet, la faculté de voir dépend de la lune et du soleil. Потому что способность видеть зависит от Луны и от Солнца. Car nous devons avoir assez de feu dans l'œil. И поскольку нам необходимо иметь достаточно огня в глазах, pour pouvoir voir. Чтобы быть способным видеть. Mais la température est réglée par les principes de froid et chaud. Но температура регулируется понятиями холодно и жарко. La lune, elle assure la basse température, le froid, et le soleil, la haute température, le chaud. Луна контролирует низкие температуры, а Солнце высокие. Donc, et les demi-dieux de soleil, les demi-dieux de la lune, ils font ces fonctions tant qu'ils sont dans le monde matériel et ils s'occupent de ce poste. И полубоги огня и Солнца выполняют эти функции до тех пор, пока они занимают этот пост. Dès qu'ils quittent cet univers, ils vont dans le monde spirituel, ils perdent ces fonctions. Ils vont reprendre les fonctions selon leur rasa. Как только они покидают этот материальный мир и отправляются в духовный мир, они больше не выполняют эти функции, они обретают новые функции в соответствии уже со своей расой. Okay. Mais quand on dit que quelqu'un fait partie du corps du Seigneur suprême dans le monde spirituel, но когда мы говорим, что кто-то является частью тела Господа в духовном мире, par exemple, il peut devenir l'œil du Seigneur suprême. Например, кто-то может стать глазом Верховного Господа. Et ce poste n'est pas limité. И этот пост уже не ограничен. Parce que des millions, des milliards de personnes peuvent devenir l'œil du Seigneur suprême. Потому что миллионы и миллиарды личностей могут стать глазом Верховного Господа. Et être abrités dans le corps du Seigneur suprême. И быть включены в тело Верховного Господа. Mais ils peuvent aussi être la manifestation externe
le corps du Seigneur suprême. Но они могут быть также внешним проявлением тела Верховного Господа ou de ses facultés. или его способностей. Car le corps du Seigneur suprême Потому что тело Верховного Господа n'est pas juste composé de l'œil, du nez et de l'oreille. не состоит просто из глаз, ушей, носа и так далее. Par exemple, la paternité, la maternité, la beauté, etc., tout ça, c'est les composants de son corps, de son svarupa. Например, такие понятия, как материнство, отцовство, его красота, это например. также проявление его личности. Niveau tela, niveau svarupa. Его тело, его сварупа. Okay? Par exemple, la manifestation de sa maternité, c'est Merya Shoda. Например, проявление материнства в Господе – это Яшода. Et la manifestation de la manifestation de maternité, c'est Rohini. А проявление материнства Господа Et – это Рохини. la manifestation de manifestation de manifestation de maternité, c'est Devaki. А проявление материнства – это Деваки. Etc. Comme ça, vous comprenez en fait comment en fait on peut avoir la manifestation externe et interne. Так мы можем понять, что существуют внешние и внутренние проявления. Souvent, quand on parle de manifestation, on pense que la manifestation est seulement quelque chose qui est externe. Часто, когда мы говорим о проявлениях, мы склонны считать, что это что-то внешнее. La manifestation peut être aussi interne. Проявление может быть также внутренним. Comme par exemple, il y a une libération appelée Ishvara Mukti. Например, существует вид освобождения, который называется Ишвара Мукти. Donc, on est à l'intérieur du corps du Seigneur Krishna. И в данном случае мы находимся внутри тела Верховного Господа. Pas forcément dans un Brahman impersonnel, Не обязательно в имперсональном брамане, mais on est dans le corps du Seigneur suprême. но мы находимся в теле Верховного Господа. Ishvara Sayuja, en fait, c'est aussi une forme d'une libération impersonnelle. И вот такой тип освобождения, Ишвара Саюджа, также является видом имперсонального освобождения. Car je suis dans le corps du Seigneur suprême, Потому что, хоть я и нахожусь в теле Верховного Господа, mais j'ai pas de relation avec lui. но у меня нет с ним отношений. Okay? C'est difficile à comprendre, mais il n'y a pas de relation. Это трудно понять, но в данном случае у нас нет отношений. C'est une autre forme d'impersonnalisme ou impersonnalité. Это одна из форм имперсональности. Comme par exemple, on marche dans la foule et on n'a aucun sentiment, on n'a rien à dire ou à communiquer aux autres. Dans la foule? Это толпа? Например, когда мы идем где-то в толпе, и мы ни с кем не взаимодействуем. C'est aussi une forme d'impersonnalisme. Это также форма имперсонализма. Par la suite, les Gandharvas disent que l'univers entier, toute cette création entière, c'est comme un jouet dans tes mains. Далее Гандхарвы говорят, что все материальное творение подобно игрушке в твоих руках. Donc, on pouvait dire que est-ce que c'est vraiment important que les Gandharvas aussi disent quelque chose? Мы можем спросить, но важно ли это, чтобы Гандхарвы также что-то сказали? Parce que les demi-dieux ont déjà dit. Потому что полубоги уже говорили. Est-ce que ça ajoute quelque chose?
Могут ли они что-то добавить еще? En fait, ce qui se passe, c'est que chaque type de représentant des groupes, comme on a dit au départ, veulent montrer leur gratitude à Seigneur suprême. Но на самом деле каждый из представителей разных групп, присутствующих на этом жертвоприношении, хотят выразить свое чувство благодарности Верховному Господу. Ok, on va s'arrêter là parce qu'il y a encore des autres qui parlent. Далее есть еще другие личности, которые будут говорить. Мы на этом остановимся. Les autres représentants de divers groupes. Далее будут высказываться другие представители различных групп. Ok. Hare Krishna, si vous avez des questions, des commentaires. J'ai une question. On dit que dans Kali Yuga, tout est très dégradé. Говорится, что в Кали-югу все деградировало. Il y a beaucoup de guerres, beaucoup de querelles, incompréhension. Много войн, ссор, недопонимания. Mais quand on regarde toutes ces histoires avec Daksha, Hiranyakashipu, Dhruva Maharaj, on ne voit pas des choses même aujourd'hui. Но когда мы соприкасаемся вот с такими историями, как в случае с Дакшей, Хираньякашипу и так далее, мы даже сейчас не можем встретить подобных историй. Et pourquoi, dans ce cas-là, comment on peut expliquer qu'on dégrade et on devient pire qu'avant? Как мы тогда можем объяснить, что сейчас мы деградировали, и сейчас положение вещей хуже, чем ранее? Donc, à cette époque-là, quand nous étudions, в эту эпоху, которую мы изучаем, les événements de ce genre-là étaient quelque chose vraiment rare. Вот подобные события были большой редкостью. Tandis que dans Kali Yuga, c'est le quotidien. В то время как в Кали-югу это стало повседневностью. Par exemple, quand, à l'époque de Parikshit Maharaj, Например, в эпоху Парикшита Махараджа. Si quelqu'un tuait une vache, c'était un événement, c'était tout le monde parlait de ça, il y avait des trucs, le jugement, etc., etc. Если вдруг кто-то убивал корову, это было огромным событием, все это обсуждали, осуждали, говорили об этом. Tandis que dans Kali Yuga, chaque jour, il y a des millions de vaches tuées et personne ne dit rien, personne n'en parle. В то время как в Кали-югу коров убивают миллионами каждый день, и никто об этом не говорит. Par exemple, si on regarde ce qui s'est passé sur le lieu de sacrifice, И если мы посмотрим на то, что произошло на арене жертвоприношения, qu'est-ce qui s'est passé? C'est que le gendre d'un beau-père l'a offensé et il y avait une querelle. Ça se passe en Kali Yuga chaque jour. на этом жертвоприношении зять оскорбил своего тестя, и вокруг этого разыгралась ссора. Но в Кали-югу это происходит ежедневно. Et les amis de son gendre sont venus et ils se sont vengés. И друзья этого зятя пришли в это место и отомстили. Est-ce que c'est rare en Kali Yuga? C'est chaque jour. Является ли это редкостью в Кали-югу? Нет, это каждый день происходит. Mais à cette époque-là, quelque chose de ce genre, c'était un événement extraordinaire. Intergalactique. Но в те времена событие, подобное этому,
было чем-то необычайным межгалактического значения. Ok. Seule chose qu'on n'a pas, qui peuvent dire qu'en Kali Yuga c'est pareil, c'est que parce qu'ils ont coupé la tête de Daksha, ils ont mis une tête de chèvre, qu'en Kali Yuga ils n'arrivent pas encore à faire ça. Единственное, что отличает это жертвоприношение от событий Кали-юги, это то, что в этом жертвоприношении Дакше отрубили голову и на ее место поставили голову козла. Это то, что в Кали-югу мы не можем сделать. Si vous avez des questions. Хари Кришна. Ah, ok. Oui. Примите, пожалуйста, мои поклоны. Je Шананда Прабху, спасибо за лекцию, как обычно, чудесную, воскресную. У меня такой вопрос по поводу тоже юг. Если Священное Писание описывают, что идет смена, вот череда юг, это как сезоны, да, получается, сменяют друг друга, и то есть они все пройдут, потом снова наступит тот же цикл. Получается, что люди ни при чем, то есть то, что они деградируют, то есть не потому наступает Кали-юга, что они деградируют, а они деградируют, потому что наступает Кали-юга. Как бы вот мне вот как бы вот такие вот непонятности в голове, то есть, ну вот как вы могли бы прокомментировать вот это? Да, на самом деле... Ah, pardon. Ah oui, vas-y. La question concerne des yugas parce qu'il y a le cercle, non, Le cycle de yuga qui se change tout le temps. Et est-ce qu'on ne peut pas dire que les yugas se changent parce qu'on dégrade? Parce que c'est le contraire plutôt, si les yugas changent l'un l'autre, ça amène automatiquement Est-ce qu'on change de yoga parce que les gens dégradent ou est-ce que les gens dégradent parce qu'on change de yoga? En réalité, quel est le sens de yoga? В чем смысл юги? Hein? Pourquoi il y a 4 yugas? Почему существует 4 юги? Donc, on a 4 yugas pour, en fait, assurer une certaine karma collective. Существует 4 юги, чтобы обеспечить определенную коллективную карму. Cela veut dire que nous faisons une époque. Это означает, что мы присутствуем в определенную эпоху, dans laquelle il y a une quantité des êtres vivants qui vont subir les mêmes conditions de vie. и в эту эпоху живут такие личности, живые существа, которые должны пережить одинаковые условия жизни в соответствии со своей кармой. Par exemple, en Kali Yuga, la durée de vie, c'est maximum c'est 100 ans. Например, в Кали-югу максимальная продолжительность жизни 100 лет. Ok, donc c'est pas comme ça que moi je vais vivre 100 ans et Atmarama va vivre 2000. Не может быть так, что я проживу 100 лет, а Атмарама проживет как минимум 2000 лет. Non, parce qu'il est aussi un représentant de Kali Yuga et ça le concerne aussi. Нет, потому что он также представитель Кали-юги, и это его также касается. Donc c'est pour ça que Krishna a divisé en 4 yugas. Поэтому Кришна разделил время на 4 юги. Et c'est que chaque époque, en fait, chaque génération reproduit le type des personnes qui créent l'atmosphère ou les conditions pour les conditions pour le karma collectif. И в каждую йогу, в
воспроизводятся необходимые условия для коллективной кармы. En fait, le karma collectif, c'est pas juste les conditions externes de la vie. Коллективная карма — это не только внешние условия жизни. C'est aussi interne. Это также внутренние условия. Par exemple, je sais que les gens qui sont nés les années 60, Например, я знаю, что люди, рожденные в 60-е годы, ils ont les mêmes facultés mentales, par exemple, ou corporelles, aujourd'hui. У них те же умственные и телесные способности, как и сегодня. Нет. В наше время. Сегодня такие же, как у них были в начале. Вот так. Okay? Tandis que ceux qui sont nés les années 80, так в то время как рожденные в 80-е годы, ils ont un autre type de faculté mentale ou physique. У них уже другой тип способностей умственных и физических. C'est pas les mêmes. Они не одинаковые. Par exemple, la génération de ma génération, ou par exemple la génération de Mandakini Mataji, on n'arrive pas à comprendre le système d'ordinateur. Même si on s'en sert, il y a une limite qu'on ne peut pas dépasser. Например, люди моего поколения, нам трудно понять, как функционирует компьютер. Даже если мы приложим усилия, это будет трудно. Donc ça, c'est un karma collectif. Это коллективное. Tandis que ceux qui sont nés les années 80, par exemple, pour eux, c'est leur langage, etc., ils se débrouillent très bien. В то время как рожденные в 90-е годы, им уже гораздо проще это понять, это понятный им язык. Et ceux qui ont né, par exemple, 2000, ils sont comme on les a conçus dans l'ordinateur. Те же, кто родились уже в 2000-е годы, они вообще, можно сказать, были зачаты в компьютере. Okay. Ça, c'est le karma collectif. Вот это коллективная карма. Donc, et le sens de 4 yugas, c'est pour assurer, en fait, pour que le karma collectif s'applique pour chaque période ou chaque époque. И смысл коллективной кармы в том, чтобы она могла быть применена должным образом в каждую эпоху. Et la dégradation, c'est pas vraiment une conclusion des actes des gens, etc. Деградация — это не является на самом деле как бы заключением деятельности людей. Par exemple, nous habitons dans des conditions pires que mes parents. Nous habitons dans des conditions pires que les conditions de vie de mes parents parce que mes parents ont commis beaucoup de péchés. Maintenant, on est dans les conséquences. Мы не можем сказать, что сейчас мы живем в худших условиях, чем наши родители, потому что наши родители много грешили, и поэтому мы сейчас пожинаем плоды этих грехов. Non, les conséquences dans lesquelles j'habite, c'est mes conséquences, c'est pas leurs conséquences. Нет, последствия, которые проявлены в моих условиях жизни, это мои последствия моей деятельности. C'est pas comme ça que, en fait, je suis né dans Kali Yuga parce que Maharaj Yudhishthir a joué les dés. Мы не можем сказать, что я родился в Кали-югу, потому что Махараджа Юдхиштхира играл в кости. Non. Parce que lui, si c'est sa faute, c'est lui qui doit être puni, pas moi. Если он в чем-то виноват, он будет пожинать плоды, не я. Mais pourquoi je me suis retrouvé en Kali Yuga? Parce que j'ai joué les dés à une certaine époque.
je ne sais pas quand, dans quelle vie, etc. Поэтому я родился в Кали-югу, потому что это я играл в кости в предыдущей эпохе, в прошлых жизнях. Et c'est pas à cause de Maharaj Yudhishthira. Это не из-за Махараджа Юдхиштхира. Sauf que le principe de Kali Yuga est fait de telle sorte que, en fait, la dégradation est progressive. Comme ça. Принцип Кали-юги в том, что деградация происходит постепенно. Par des tranches. Такими эпизодами, кусочками. Et chaque tranche est pire que la tranche précédente. И каждый последующий период хуже, чем предыдущий. Et on ne peut pas dire que nous dégradons parce que c'est le yoga. Non. И мы не можем сказать, что мы деградируем, потому что вот такая юга. Parce que nous sommes déjà dégradés, en fait. C'est pour ça que Krishna a donné Kali Yuga, pour ceux qui sont dégradés. На самом деле мы уже деградировали, и поэтому Кришна дает нам Кали-югу, потому что мы уже деградированы и должны иметь определенные условия. Les gens de Satya Yuga ne vont pas naître en Kali Yuga parce que ils ont mérité d'autres types de conditions de vie comme en Satya Yuga. Люди Сатья-юги не родятся в Кали-югу, потому что они заслужили гораздо лучшие условия жизни. Okay. Ma question, c'est que je n'arrive pas à comprendre quand est-ce que c'est le libre arbitre de notre propre âme et quand est-ce que c'est le contrôle du Paramatma ou du Seigneur, comme vous avez expliqué avec le feu dans la maison, que ça peut être un oubli, mais que c'est un contrôle du Seigneur, qui a fait exprès d'oublier le temps que j'éteigne, de faire repasser. Et quand est-ce que c'est vraiment ma faute, du coup? Вопрос Алии в том, в каком случае речь идет о свободе выбора, а в каком о контроле со стороны Параматмы. Этот вопрос возник в связи с примером со сгоревшим домом, когда кто-то может заставить меня забыть выключить утюг, чтобы дом сгорел. En fait, l'idée de libre arbitre a deux points importants. Идея свободного выбора обладает двумя важными моментами. Okay. Le premier, en fait, le libre arbitre, c'est le choix. Первый фактор свободного выбора – это свобода выбора, это выбор. Je peux choisir ce que je veux. Я могу выбрать, что я хочу. Mais je ne peux pas prendre ce que je veux. Но при этом я не могу взять, что я хочу. Par exemple, entre la banane et une pomme, je choisis la banane. Например, из яблока и банана я выбираю банан. C'est mon choix. Это мой выбор. C'est libre. Он свободен. Mais ça ne veut pas dire que si je suis libre dans le choix, je peux prendre la banane. Но это не значит, что если я свободен в своем выборе, я могу взять этот банан. Parce que je n'ai pas mérité la banane. J'ai mérité la pomme. Потому что я не заслужил банан, а заслужил яблоко. Ça, c'est le principe de karma. Вот это принцип кармы. Okay? Mais le choix est toujours libre. Но выбор всегда свободен. Okay? Et la liberté d'action est limitée. А вот свобода действий ограничена. Mais la liberté de choix n'est pas limitée. А свобода выбора не ограничена. T'as compris? S'il y a d'autres questions. Если вы сказали, что память и забвение – это один из видов контроля. И мы, значит, можем как-то... Он зависит от нашей кармы, да? То есть мы, как мы живем, да, так нам Кришна и дает. То забвение, то память. Если... Пусть переведет. Vous avez dit que
La mémoire et l'oubli, c'est deux types de contrôle. Est-ce qu'on peut dire que si on oublie quelque chose, Ça vient de karma. ça vient de karma? Если тогда мы сами, получается, можем контролировать над собой контроль, получается, ну, то есть и контролируя свои чувства, тогда мы можем располагать контроль Кришны над собой. Я так не понимаю. Ну, то есть, если это зависит от нашей кармы и от наших действий, тогда мы сами становимся причиной контроля над собой. Si ça dépend de nos actions, est-ce qu'on peut dire qu'on peut contrôler Наши действия, nos actions. C'est ça. Nous-mêmes contrôler nos actions. Да. То, что мы делаем, так должна быть контроль такой же. Donc, à quel point, correspondant à la façon dont on agit, on va avoir le contrôle de Krishna. Non, pas Krishna, de soi-même. Мы не можем контролировать Кришну. Его, то есть от нашего контроля над нашими чувствами зависит ли контроль чувств, контроль Кришны над нами? Да, да. Зависит, да. А сомнения, что это тогда? Вот, что это за контроль? Например, память и забвение – это контроль. А что такое сомнение? Для чего нам его дают? La mémoire et l'oubli, c'est le contrôle. Mais qu'est-ce que c'est les doutes, du coup? Les doutes, en fait, viennent de tamas. Сомнения исходят из тамаса. Et de rajas. И раджаса. Les doutes qui viennent de tamas, ce sont des doutes parce qu'on ne connaît pas beaucoup le sujet. Сомнения, которые исходят из тамаса, их причиной является то, что мы недостаточным знанием обладаем. Par exemple, je dois prêter ma voiture à Olivier, mais je dis, est-ce que ça vaut le coup? J'ai des doutes. Il faut prêter ou pas? Pourquoi? Parce que je ne sais pas s'il a un permis ou pas. Например, я должен одолжить свою машину Оливье, но я сомневаюсь, потому что я не знаю, есть ли у него водительские права. Ça, c'est les doutes qui sont provoqués par Tamaguna. Это сомнения, которые вызваны тамагуной. Mais je peux aussi avoir les doutes qui viennent de Rajas. Но у меня также могут возникнуть сомнения, исходящие из раджаса. Est-ce que je dois prêter à Olivier ma voiture ou pas? Могу ли я одолжить свою машину Оливье? Parce que je suis très attaché à ma voiture, je viens de l'acheter, elle est toute neuve, je suis très attaché. Потому что я очень привязан к своей машине, я только что ее купила, она новая. Et peut-être il va la rayer. Может быть, он ее поцарапает. Ou casser. Или сломает. Non, je ne sais pas, est-ce que je vais prêter ou pas? Не знаю, одалживать ему машину или нет. Donc, c'est les doutes, en fait, viennent de Rajas et de Tamas. Такой тип сомнений, вот, поэтому могут быть разные сомнения, которые исходят либо из тамаса, либо из раджаса. Le contrôle de soi, самоконтроль, pour faire disparaître les doutes, может избавить нас от сомнений. On peut agir selon notre dharma. В том случае, когда мы действуем ou selon les principes du service dévotionnel. Или в соответствии с принципами преданного служения. Par exemple, selon dharma, je sais que cette voiture appartient à Krishna et Olivier son serviteur. Et
va disparaître et je vais lui donner. Например, в соответствии с дхармой, я знаю, что моя машина принадлежит Кришне, а Оливье – это преданный Кришне. И поэтому я могу ему ее одолжить. Ou si on va si on applique les principes de bhakti, Или если мы применяем принцип бхакти, par exemple, je pense qu'il faut transporter du prasad à Paris, je ne sais pas, de Sarcelles à Paris. Например, нужно перевести прасад из Сарселя в Париж. Parce que le programme va finir bientôt et il faut absolument qu'on fasse ça avec ma voiture. Потому что скоро закончится программа, и нам непременно нужно перевести просад на моей машине. Et seule personne disponible, c'est Olivier, donc je ne réfléchis pas trop, je vais sacrifier ma voiture pour Krishna. И единственный человек, который свободен, это Оливье, и я без размышлений отдам ему ключи своей машины и пожертвую ее таким образом Кришне. Okay. А можно ли сказать, что сомнение является одним из видов прогресса? То есть, если бы мы не сомневались в том, что мы видим или читаем, то мы бы над этим не размышляли бы, не проверяли бы. То есть, сомнение – это как бы толчок к тому, что мы начинаем проверять, перепроверять, там как-то сомневаться. То есть, является ли это в таком виде это сомнение двигателем прогресса? Иначе мы просто слепо верим, Est-ce qu'on peut dire aussi que les doutes sont le signe de progrès? Parce que si on a la foi aveugle, on ne réfléchit pas, on ne se pose pas de questions. En général, il y a 3 types de doutes. Существует 3 вида сомнений. Un doute en Krishna, Сомнение в Кришне, un doute en moi, сомнение в самом себе un doute aux autres. и сомнение в других. Le pire, c'est les doutes envers Krishna. И самый худший вид сомнений – это сомнение в Кришне. Donc, qui peut en fait nuire gravement à notre bhakti. Который может, вот этот тип сомнений может сильно повлиять, повредить нашему Les doutes en moi-même сомнения в самих себе peuvent être aussi de différents types. Также могут отличаться по виду. Concernant ma nature, это может касаться моей природы. Et concernant ma nature envers Shri Krishna. И это может касаться моей природы по отношению к Кришне. Donc le premier est mauvais et le deuxième est bon. Первый вид сомнений негативный, а второй вид сомнений положительный. Par exemple, quand je suis en doute, est-ce que je suis satisfait ou pas, c'est mauvais. Например, когда я сомневаюсь, я удовлетворен или нет, это плохо. Mais quand j'ai des doutes, est-ce que Krishna est satisfait ou pas, c'est bien. А когда я думаю, удовлетворен ли Кришна, это хорошо. Сомневаюсь. Удовлетворен Кришна или нет, это хорошо. Ok? Est-ce qu'on pourrait dire que certains doutes peuvent être aussi dans le mode de sattva? Таким образом, можем ли мы утверждать, что определенные сомнения находятся в саттве? Oui. Comme le troisième type de doute, est-ce que tout le monde est satisfait? Третий вид сомнений, когда мы сомневаемся, все ли удовлетворены? Quand on pense aux autres. Когда мы думаем о других. Когда мы говорим о беспричинной милости, quand on parle de la miséricorde pas conditionnée, sans cause. Sans cause. Имеется в виду, что она не зависит от кармы, правильно? Est-ce que ça veut dire qu'elle ne dépend pas de karma?
получается, одни заслужили, ну, как бы все равно, одни заслужили эту милость, а другие нет. То есть все равно в счет принимаются наши заслуги. Или как происходит, что на кого-то это беспричинная милость сливает, как проливается, да, а на других не проливается. Pourquoi la miséricorde est se verse vers quelqu'un et vers les autres, non. Et est-ce que ça veut dire qu'on peut mériter la miséricorde? Est-ce que la notion de karma ou pas dans la miséricorde? Donc, en fait, il y a une sorte de miséricorde. Милость есть всего лишь одного вида. Sans cause. Беспричинная. Parce que s'il y a une cause ou une mérite, ce n'est plus une miséricorde. Потому что если есть причина и кто-то ее заслуживает, это уже не милость. C'est le salaire. Это зарплата. C'est j'ai mérité, il n'y a aucune... Et Dieu n'y est pour rien. Я что-то заслужил, и Господь здесь ни при чем. La miséricorde, c'est que quand je sais que je n'ai pas mérité, mais Krishna m'a donné. Ça, c'est la miséricorde. Милость, это значит, что я не заслужил, но Кришна мне дал. Personne n'a mérité la miséricorde de Krishna. Никто не заслуживает милости Кришны. Prenons par exemple une miséricorde comme gourou. Возьмем пример милости как гуру. Par exemple, demandez à Mandakini Mataji qu'est-ce qu'elle a fait, qu'est-ce qu'elle a mérité pour avoir comme gourou Srila Prabhupada. Можем спросить Мандакини Матаджи, чем она заслужила милость иметь гуру Шрилы Прабхупады. Plutôt, elle a fait tout pour ne pas avoir comme gourou Srila Prabhupada, mais elle a eu. Скорее, она сделала все, чтобы не получить в качестве гуру Шрилы Прабхупады, но тем не менее, она это получила. C'est comme ça. C'est la miséricorde. Tout le monde reçoit la miséricorde. Все получают милость. Sauf que pas tout le monde comprend que c'est la miséricorde. Но не все понимают, что это является милостью. La majorité des gens pensent que c'est leur mérite. Большинство людей считают, что они это заслужили. Parce qu'ils sont dans l'ignorance. Потому что они в невежестве. Ou dans Rajas. Или в раджасе. Et du coup, pour revenir à un bout de la question de Alia, oui. Ça veut dire finalement que la maison qui brûle parce que à cause du feu à repasser que je n'ai pas débranché. И возвращаясь к вопросу Али, значит ли, что дом сгорает в результате того, что я не выключил утюг? Finalement, c'est pas simplement une conséquence mécanique de karma, mais c'est purement la miséricorde. Значит ли это, что это не просто механические последствия кармы, но это милость в чистом виде? Et en fait, tout ce qui nous arrive dans notre vie, on pense que ça peut être karma, mais en fait, c'est tout le temps la miséricorde de Krishna. И на самом деле все, что происходит с нами в нашей жизни, мы можем думать, что это карма, но на самом деле это является милостью Кришны. Tout ce qui vient de Krishna est bien. Все, что исходит из Кришны, хорошо. Karma aussi. И карма тоже. Et karma, c'est aussi une miséricorde de Krishna. И карма — это тоже милость Кришны. Imaginez que vous habitez dans le monde matériel et karma ne fonctionne pas. Представьте, мы живем в материальном мире, но закон кармы не работает. Skanda Purana décrit en fait la vie de cet univers de départ, quand les planètes étaient créées fraîchement, etc. Сканда Пурана описывает, какой была эта вселенная с самого начала, когда были сотворены планеты. Et le principe de karma n'était pas encore établi à 100%. И принцип кармы в тот момент еще не был полностью на 100% установлен. Et c'était très difficile à vivre. И жизнь была очень сложной. Et c'est là où Krishna a fait naître Shani.
И в этот момент Кришна дал рождение Шани. Shanidev, qui est le responsable de karma. Шанидев является ответственным за карму. Et quand il était né, plus il grandissait, plus le principe de karma s'établissait dans cet univers. И после его рождения, чем старше он становился, тем больше распространялся и утверждался этот принцип кармы во Вселенной. Et comme ça, chacun recevait les fruits de ses actes. И таким образом каждый получал плоды своей деятельности. Okay. Donc c'est la miséricorde de Krishna. И так это милость Кришны. Donc le dévot qui comprend ça, il n'a pas de problème pour vivre. И у преданных, которые понимают, это нет никаких проблем. Juste des fois, il pose la question, mais oui, je sais que c'est ta miséricorde, mais pourquoi? Иногда может задать вопрос: ну хорошо, Кришна, я знаю, что это твоя милость. Une fois, les Goswamis de Vrindavan, Однажды Госвами Вриндавана, et ils voulaient faire le Sankirtan, la distribution des livres. захотели сделать санкиртану, распространение книг. Donc, et ils ont demandé à plusieurs dévots de copier les écrits de Jiva Goswami, de Rupa Goswami, Sanatana Goswami. Они попросили многих преданных скопировать книги Джива Госвами, Рупа Госвами, Pour les envoyer en Bengale. чтобы отправить эти книги в Бенгалию. Je ne vais pas raconter cette histoire en détail, c'est extatique, mais c'est très grand. Я не буду рассказывать эту историю в деталях, она очень экстатичная, но очень... Et après, ils ont fait des chariots bien remplis. И затем они погрузили тележки с этими книгами, набитые книгами. Et les brahmanas avec les convois, ils sont partis. И браманы отправились в путь с этими книгами. Et il y avait 3 grands dévots qui convoitaient, on dit. Qui faisaient qui ont fait le convoi, qui ont accompagné le convoi. Qui accompagnaient le convoi, c'était Narottam Das Thakur, Srinivas et Shyamananda. И было 3 великих преданных, которые сопровождали вот этот караван с книгами. Это были Нароттам Дас Такур, Шьямананда et Srinivas. и Шринивас. Et quand ils passaient à côté de village où le roi était un grand voleur, Birhambir, И когда они проезжали мимо города или деревни, в которой правил великий вор Биргамбир, et en fait, ce Birhambir, il avait un astrologue. этот Биргамбир к тому же был астрологом. Не, у него был. У него был астролог. Et il détectait chaque fois, il disait, j'ai calculé, quelque part là, il y a un trésor qui va passer, et Birhambir envoyait ses bandits pour qu'il prenne ce trésor. И этот астролог сделал просчеты, и он понял, вот в этот момент мимо будет проезжать огромное сокровище, и он сообщил об этом царю, и Биргамбир тут же отправил туда своих подчиненных, чтобы отправить отправлял. Каждый раз, когда он слышал, что это такое. Et cette fois-ci, son astrologue a dit je vois des grands chariots remplis de trésors. Этот раз астролог сказал ему: «О, я вижу огромный просто караван с сокровищем. Il faut que tu envoies tes bandits. Ты должен отправить туда своих бандитов». Et les bandits de Birhambir, la nuit, ils sont allés, et quand tout le monde était en train de dormir, ils ont volé tous ces livres. И под покровом ночи эти бандиты отправились туда, и пока все спали, они украли все книги. Les livres étaient dans les coffres, en fait. И книги были как бы упакованы. Et le
matin, quand les dévots se sont levés, ils ont vu que les chariots sont vides. И утром, когда преданные проснулись, они увидели, что их повозки пусты. Et c'était comme la mort est venue. И для них это было подобно смерти. Ils ont commencé à pleurer, crier. Они плакали, кричали. Ils ont dit, mais les Jiva Goswami, Rupa Sanat, ils ont laissé ces livres-là pour qu'on puisse les distribuer. Ils ont confié cette affaire et on a raté. Они сказали, но Рупа Госвами и Джива Госвами оставили нам эти книги, чтобы мы их распространили, но мы их упустили, потеряли. Et Narottam Das Thakur voulait carrément se suicider tout de suite. И Нароттам Дас Такур хотел просто покончить жизнь самоубийством. Et quand la nouvelle s'est répartie tout de suite et est arrivée jusqu'au Vrindavan. И эта новость тут же распространилась и достигла Вриндавана. Et quand Krishnadas Kaviraj Goswami a entendu ça, И когда Кришнадас Кавирадж Госвами услышал об этом, il est tombé en extase, il commençait à rouler par terre comme ça, il disait Mahaprabhu, je te comprends pas, Mahaprabhu, je te comprends pas, pourquoi tu fais ça, je te comprends pas. он впал в экстаз и начал кататься по полу и постоянно повторял: Махапрабху, зачем ты это сделал, я не понимаю. Я тебя не Я понимаю. тебя не понимаю. Donc, c'est pas toujours que les dévots, même s'ils acceptent que c'est une miséricorde, mais ils savent pas pourquoi. То есть преданный, даже если понимает, что это милость, он может не понимать, почему. Et Srinivas a dit non, personne ne se suicide. И Шринивас сказал: нет, никто не будет накладывать на себя руки. Vous allez prêcher et moi je vais chercher les livres. Вы отправитесь проповедовать, а я отправлюсь на поиски книг. Et il est passé à côté d'une maison d'un brahmana qu'il a accueilli chez lui. И он проходил мимо дома Брамана, который его приютил у себя. Vous voyez, je suis tombé dans le piège, j'ai commencé à raconter toute l'histoire. В итоге я рассказываю всю историю. Oui, non, on va... Parce qu'il y a le prasad qui va refroidir. Vous voulez pas finir? Ok, version courte, vite fait. Короткая версия, чтобы просадить. Et ce brahmana un jour a dit que je vais voir la lecture de Srimad Bhagavatam. И этот браман, который его приютил, сказал однажды: я хочу увидеть... Не, я иду слушать Srimad Я иду Bhagavatam. слушать Шримад Бхагаватам. Si tu veux, tu peux venir avec moi. Если хочешь, можешь отправиться со мной. Et Shrivas a dit, oui, je viens avec toi. И Шривас сказал: да, я пойду с тобой. Et en fait, ce Krishna Katha était chez Birhambir. И эта Кришна Катха происходила в доме у Биргамбира. Même s'il était un grand voleur et bandit, il aimait écouter Srimad Bhagavatam. Хоть он и был великим вором и бандитом, он любил слушать Шримад Бхагаватам. Et quand Srimad Bhagavatam, les brahmanas ont parlé de Srimad Bhagavatam, et après quand ils ont commencé à donner des teneurs reportés, И браманы читали Шримад Бхагаватам, и когда они начали давать свои комментарии, Srinivasa Acharya est intervenu, il a dit non, c'est pas comme ça. Шринивас Ачарья вмешался, он сказал: нет, это не верно. Et ils étaient très étonnés, c'est qui dit à ces brahmanas aussi importants, il dit que c'est pas comme ça. И присутствующие были изумлены, они говорили: но кто это, кто осмелился противоречить тебе? Et Birhambir a dit, bon, bah dans ce cas-là, tu donnes tes propres commentaires. И Биргамбир сказал: ну ладно, тогда дай свои собственные комментарии. Et dès que Srinivas a commencé à donner ses commentaires, tout le monde avait la bouche ouverte. И как только Шринивас Ачарья начал сам комментировать, все рты пооткрывали. Et à la fin, tout le monde s'est prosterné devant ses pieds. И
И в итоге все припали к его стопам. Et Birhambir a dit, je vais devenir ton disciple. Биргамбир сказал, я стану твоим учеником. Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Что я могу сделать для тебя? Et Srinivas a dit, bah, tu sais, on était en train de transporter des livres. Шринивас сказал, ты знаешь, мы перевозили книги, Et on les a perdus. и мы потеряли их. Il a dit, oh, il n'y a aucun problème, viens. И Биргамбир сказал, без проблем, иди сюда. Il l'a amené dans une pièce. Он привел его в одну комнату. Et il y avait un énorme hôtel, et sur l'hôtel, tous les livres volés étaient sur l'hôtel. Там был огромный алтарь в этой комнате, и все украденные книги были сложены на этом алтаре. Et certains brahmanas faisaient des pujas. Браманы делали пуджу этим книгам. Et comme ça, en fait, il est devenu... Birhambir est devenu le serviteur de Srivasacharya. И так Биргамбир стал слугой Шринивасачарьи. Et quand, par exemple, quelqu'un venait voir Srinivas, c'est Birhambir qui ouvrait la porte, il nous disait « Venez, Maharaj vous attend ». И когда кто-то приходил на даршан к Шринивасу Ачарье, это Биргамбир был тем слугой, который открывал ему двери, говорил «Проходите, присаживайтесь». Ok, bon, c'est en court version. Hare Krishna, Hare Krishna. Shri Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Toute gloire aux dévots assemblés.